Вітаю, шановні, сьогодні говоримо про екологію Дніпра під час війни. Як місто бореться з наслідками вибухів, як місто загалом захищає екологію, заради нас з вами, дніпрян. Про все це Олег Сіменко, директор департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Пане Олеже, вітаю вас. Дякую, вітаю. рада Я вас, вас бачити, давно у нас не Дуже були. Дякую. Давайте почнемо з найбільш болючого екологічних наслідків війни, як ракетні удари, як руйнування інфраструктури впливають на стан повітря, води, ґрунтів у нашому місті. Якщо ну, коротко, то негативно по той простій причині, що любая <кій> ракетна атака, особливо ракетна, несе в собі, в общем-то, еколог... кроме разрушений, убийств людей, она еще, в общем-то, и несет и химическое заражение, так как топливо ракетное, оно является канцерогенным, это яд. И поэтому, к сожалению, загрязнение отходами ракетного топлива заражается и воздух, и земля. Это жители наши должны четко понимать. Задымление, гарь тоже негативно влияет. Что касается серьезных там, на сегодняшний день, каких-то серьезных загрязнений нелокальных, то их практически нет пока. Слава тебе, Господи. Вот. А как я уже сказал, что касается химических локальных заряжений почвы и видходе в руйнувань, они, безусловно, есть. Мы, МЧСники, выезжаем на место. У нас есть определенное оборудование, которое нам передала ПРООН. Мы делаем замеры. Пока... Опасности для жителей города такой серьезной это не вызывает. Ну, а локальные повреждения, они есть. Это понятно. А уже можно оценить, насколько долгостроковые эти забруднения, насколько они изменяют надолго экологическую ситуацию в городе? Ну, в нашем, в нашем городе это не это точно. А что касается вот именно территории, которые находятся в, в активных боевых действиях, там Донецкая, Луганская, Харьковская, Херсонская, Запорожская область, то там, конечно, наши коллеги сигнализируют о серьезном загрязнении химическими веществами почвы. Я уже не говорю о том, что там заминировано и разминирование потребует десятилетий, а это тоже несет ущерб и флоре, и фауне вот в этих областях, о которых я сказал, там химическое загрязнение на самом деле серьезное. И это и свинец, и фосфор, и ртуть. Поэтому урон экосистеме именно воюющих регионов, он, ну, наверное, нанесен непоправимый. Вы видите, что сейчас даже происходит миграция животных, птиц. В нашем регионе появилось большое количество животных, которые ушли с тех территорий, где ведутся боевые действия. Поэтому надо быть осторожным жителям города, когда они там посещают. Обуховку, а партизанская, там, кабаны, лисы. Все это присутствует. Это, ну, это негативные последствия именно боевых действий. Что касается конкретно нашего города, у нас каких-то серьезных проблем на сегодняшний день нет. Хочеться постукати по дереву. Бачила в мережі, що минулого року, у 24-му, в Японії наше місто отримало таку техніку для переробки відходів після вибухів. От про це можна детальніше? Так, е, да. значить, ви абсолютно праві, Фірма Джайка передала нам техніку для ліквідації так, так званих відходів руйнувань, тому що, з одної сторони, В общем-то, ну, наносится ущерб инфраструктуре, жилому фонду, завалы. Мы, днепровцы, все это прекрасно знаем и, к сожалению, видим это собственными глазами. Передали технику, очень хорошую, фирму КамАЦУ. Практически закрытый комплекс, вернее, полностью закрытый цикл. Начиная есть техника от разборки разрушенных зданий и заканчивая их переработки в... Скажем, вторичная переработка, для возможности вторичного использования. То есть, простыми словами, ведь весь этот же бетон, кирпич, он перебивается для строительных, как строительное сырье. Начиная там от кубического щебня и заканчивая просыпью, то, то что просыпаются дороги. В общем-то, техника великолепна, она работает у нас в коммунальном предприятии «Эко Днепро» на полигоне. І, в общем-то, ми очень благодарны правительству Японії фірмі Джайка, которая нам этот комплекс предоставили. Такі комплекси є у нас в Харкові, в Києві. Дякую. Теж інформація, яка мене зацікавила. Під час війни все ж таки є і перемоги. Так а, дуже важливий підсунок минулого року. Металургійний завод у Дніпрі почав екологічну модернізацію. Нарешті чи було це важко і наскільки важко? Ну, во первых всі промислові підприємства. города предоставляют и в области нам свои экологические планы. Ведется эта работа постоянно. К сожалению, <coughs> война внесла свои корректировки и часть, допустим, оборудования выведена со строя. Но надо отдать должное, что, в общем-то, есть предприятия города, не будем их сейчас называть, но которые действительно занимаются экологическими проблемами, установка дополнительных фильтров, ремонт старого оборудования. Все это, к сожалению, ведется не такими темпами, как это можно было вести или велось до войны. Та же наша преднепровская ТЭЦ, которая сделала колоссальную работу там по пятому-шестому блоку. Вот. К сожалению, таких глобальных прорывов нет, но работа идет каждый день в этом направлении. Дякую. ще одна постійна на жаль проблема нашого міста. Скільки я з вами спілкуюся, стільки ми про це говоримо? Це стихійне звалище. Да. А така статистика у 23-му було ліквідовано 32, якщо я не помиляюся, більше 30. А скільки а, у минулому році ми вдалося ліквідувати? Почти полсотні стихійних звалищ. Я ось зараз теж приїхав непосредственно з ліквідації двох стихійних звалищ. Одна на улице Киевская, одна там на пересечении Савченко-Свердлова. Вот. Свалки есть, мы ведем реестр. Вот. Как я уже сказал, почти полсотни свалок ликвидировано в 2024 году. Работа продолжается и сегодня, и прямо сейчас. С чем это связано? Ну, прежде всего, с культурой связано, жителей, населения. Связано еще с тем, что у нас э, не всегда, особенно это в частном секторе, люди относятся ответственно к переработке собственных, э, собственного мусора, хотя декларируют самое разное. Большой объем спиленных веток, естественно. Ну а там, где бросается куча веток, буквально за несколько часов она обрастает и т.б.О., потому что, к сожалению... С культурой у нас проблема. Мы устанавливаем в достаточном количестве контейнеров, присутствуют факты вандализма. По-прежнему мы эту программу не останавливаем. Сейчас, если вы заметили, идет замена старых контейнеров на новые. То есть городская власть уделяет это очень серьезное внимание. Но эта проблема остается, она повседневная. Я говорю, что мы и будем продолжать. К сожалению, свалки уменьшились, но не критично. У нас когда-то было порядка 400 свалок в реестре. Потом мы, нам удалось там, несколько лет назад уйти там, на порядка 200. Сейчас это опять в пределах 300. То есть это такой плавающий процесс, работа ежедневная. А, Минулым э, летом... Я а не только летом а, бачила много скарг от а, жителей на переполненные контейнеры, вы уже сказали ну, да. контейнеры. А с чем вы это связываете, что стало причиной такой ситуации? Ну, Во-первых, напомню, что у нас есть несколько сезонных обострений, скажем так, это август-сентябрь, когда увеличивается объем бахчевых культур, когда идет э, просто мусор, тяжелый, его становится очень много. Это новогодние праздники, естественно, это там уборка елок, ну, естественно, новогодние праздники, когда огромное количество людей остается дома и мусор увеличивается в разы. На самом деле по прошедшим годам объем мусора на сегодня это ж цифры, это всегда можно проверить. У нас увеличился объем мусора, который мы принимаем в городе. Если там в 2010 году у нас средняя, в сутки мы принимали порядка 400 тонн, 2010-2012 год, потом эта цифра начала неуклонно расти, и на сегодняшний день, я могу сказать, мы принимаем мусор где-то 1500 тысячи тонн в день. Вот такое увеличение. С чем это связано? Причин несколько. Ну, прежде всего, как я уже сказал, существует сезонность, весенняя, осенняя подрезка деревьев, когда бросают, идет огромный объем э, срезанных этих веток, зачистка приусадебных участков, так называемые отходы зеленых насаждений. Это одно. Как я уже сказал, лаву сентябрь увеличение всей эти дыни, арбузы, помидоры, закрытия, так называемый сезон бахчевых когда мусор намокает именно из, то есть его морфология меняется, ну и новогодние праздники. Это одна сторона медали. Вторая сторона медали – это, безусловно, ветходы руйнувань, безусловно. Вот. Мы тоже это все принимаем, обрабатываем, как мы чуть ранее говорили по поводу там, переработки этих отходов после разрушенных зданий и сооружений. Несет ли это нагрузку коммунальные предприятия, которые вывозят и перерабатывают? Да, безусловно, несет. Следующий фактор, ну, как это не парадоксально, ну, количество людей, мы видим по мусору, что объем мусора увеличивается, и на самом деле точек скопления мусора, и в том числе и в стихийных свалах, он увеличен там, есть определенные нюансы, ну, то, что можно говорить, могу сказать так. То есть все эти волонтерские центры. Раньше их не было, они ведут повседневную, очень важную, необходимую работу. То есть появляется ли мусор в таких точках? Да, появляется, он увеличивается. Это то, что мусорообразование. У нас существуют объективные причины, связанные с войной. Первая причина – это осложнение ремонта импортных импортного оборудования, потому что граница стоит, и получить сейчас запчасти, это фактически требует героических усилий каждодневных снабженцев и лоистов. Получать запасные части – это проблема. Увеличение стоимости даже топлива я это не, не беру. Но то, что у нас забирают сотрудников для участия в боевых действиях, а я, допустим, могу сказать, по предприятиям, которые осуществляют вывоз мусора, они ведь все водители высочайшего класса и специфической категории, это многоосные, многотонажные машины, они очень сильно востребованы нашей армией. Поэтому у нас достаточно большое количество людей из коммунальных предприятий призвано и продолжают призывать. Ну, и в департаменте у нас хлопцы служат, поэтому это тоже очень серьезная причина, потому что когда у нас стоит там несколько десятков машин, но мы не можем им обеспечить работу в таком режиме, как это было до войны, потому что у нас банально не хватает людей. А такие э, факторы, как заборгованность населения за вывоз сметя, он вплывает? Безусловно, безусловно вплывает, но я как бы не хотел касаться экономических. Да, на сегодняшний день заборгованность жителей города за мусор составляет 30, 36 365,7 миллиона. То есть фактически 366 миллионов это заборгованность населения перед перевозчиком за вывоз ТБО. Цифра огромная. Все могут сказать война, не можем платить, понимаем, но мы продолжаем работать и в этих условиях. А проблематику и постоянные наши проблемы я перечислил. Одно другого не касается. Мы обязаны зачищать город каждый день. Що ми і діємо? Легко це? Точно не легко. Пане Належа, я звернула нещодавно увагу, що пункт прийому вторінної сировини на перемозі. Він припинив своє існування. А скільки залишилось таких пунктів в місті? Ну, Реальних, таких серйозних, крупних на волонтерських общественних началах – два. Связано с тем, что, во-первых, у нас очень много людей уехало, и в том числе наших экологических активистов, которые просто ну, в результате войны они уехали. Мы пытаемся там создавать новые общественные организации, привлекать экологически небезразличных людей. Это процесс. У нас сейчас остановился наш этот проект «Экосведомость Днепра», потому что Основная масса людей, которая в нем принимала участие, уехала. Мы сейчас его попытаемся возродить, потому что людей мы работаем и со студентами, и с волонтерами, и со школьниками. И находим таких людей, и с, с предприятиями. Находим мы таких людей, пытаемся их привлекать к акциям. Вот. Но то, что касается вторсырья, сырья во-первых... <клес> Люди уехали, которые знают и понимают, чем заниматься. Ну, большая часть их уехала. И насколько я знаю, они уже этот бизнес там развивают в Европе. А у нас, да, эти точки сократились. Это правда. Зрозуміла. ще одна велика проблема нашого міста це амброзія. І я розумію, що це історична проблема, колись вона тут е вирощувалася не просто так, а це була е культурна ну, така Королева програма. Полей, так. Да. Так. так. Було навіть названня Царіця полей України. Да. Було і названня, коли вона да? е припинить царювання. Смотрите, ми вже програму ведемо 5 лет. А Ответственно хочу заявить, что те усилия, которые предпринимает городская власть уже на последних протяжении четырех лет, дает свои положительные результаты. С покосами, с химобработкой, с высадкой непосредственно газонной травы у нас популяция амброзии очень существенно уменьшилась. Другое дело, что кроме нас, кроме городской власти в области никто этим не занимается. Мы мониторим те площадки, которые ну вот мы там в 2021 году опрыскивали в 22-23, нет, в 24-м опрыскали участки. И мы видим, что вот до сих пор, там по прошествии 3-4 лет, на этих локациях амброзия не появляется. Тем более мы опрыскиваем на основе бишофит, он лицензированный украинский препарат, он несет э, никакой вредной экологической нагрузки, более того, он угнетает именно только амброзию полинолистную. Поэтому другим растениям вреда не наносится. Это достижение, я считаю, у украинских биологов. У нас площади амброзии увеличились, и даже наш городской отдел здравоохранения отметил последняя цифра, там порядка 27% уменьшилось обращений по, по, по причине аллергии от амброзии. Поэтому мы постараемся и в этом году эту программу продолжить. Ну, зависит от депутатского корпуса. У нас отработана очень четко сбор заявок, проведение тендерной процедуры, выполнение работ, мониторинг, контроль, отчетность. Так как это бюджетные деньги, мы находимся под постоянным неусыпным контролем всех органов контролирующих. Мы... Тому чітко говорю о тому, що роботу ми будемо продовжувати, будем будемо намагатися продовжувати, все буде зависеть від фінансування. Про Амброзію почули, про відродження <coughs> свідомості в Дніпрі почули. Будем а, пытаться, що его ще возроди, да. з ключового саме по вашій темі, планується на цей 25 п'яте. 25 ну, во-первых, как мы уже начали, вы задали вопрос по поводу донорской этой помощи, донаты от международных организаций, мы уже сказали, Джайка, мы на самом деле запустили и начинаем развивать этот проект по поводу переработки этих, сейчас это ветходы руйнувань, перспективы это строительные отходы, отходы ремонтные, это как бы отдельные виды, это оборудование тоже в состоянии все это делать. Кроме того, мы сотрудничаем с ПРООН. Мы сейчас получили оборудование на безвозмездной основе, и мои сотрудники прошли <связываем> обучение именно по радиологическому, химическому контролю окружающей среды. Мы это все делаем на базе оборудования, содержим и обслуживаем на базе нашего коммунального предприятия «Экополис». А как в на предприятии, так и у меня в департаменте есть обученные люди, которые прошли именно обучение. Иностранцы приезжали к нам и делали целый курс лекций, практических занятий. То есть сейчас, как только нам разрешат выполнять, к примеру, там, вылеты, нам даже дрон передали экологический, как только мы утрясем все нюансы с военной администрацией, то мы запустим программу контроля воздушного бассейна над промышленными предприятиями, куда нас по-прежнему, благодаря мораторию, мораторию, не пускают на проверки. Мы можем только делать в захисней зоне отчуждения, а когда этот выброс в глубине предприятия мы не можем, то есть нам люди пишут, звонят, там, Показывают фотографии там, с 5-7 километров, что там происходит выброс какого-то вредного вещества. Ну, как правило, это отработка, работа на мазуте в котельной. Ну, одно другого же не касается. Но попасть на это предприятие мы не можем. Сейчас, благодаря этому оборудованию, я думаю, что мы уже весной сможем взлетать, мерять и передавать материалы. В прокуратуру, в экологическую инспекцию. Сейчас у нас такая проблема. Мы, переб... Мы сделали проверку завода Инамир Петровского, потоков. Все материалы правильно сформированы, переданы в экологическую инспекцию, в областную экологию, которая выдает разрешение, а также утверждает лимиты на сбросы и выбросы. От нас они материалы получили, я думаю, очень качественные. И теперь как бы могут спокойно работать. Они говорят, что ничего нету, у нас в городе это есть благодаря нашим иностранным партнерам и друзьям, и мы этим пользуемся. На благо жителів города так дуже дуже великі справи на користь саме Дніпрян. Дуже дякую. Дякую, дуже дякую за цю розмову. Олексіменко був зараз зі мною. Це директор департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Але, ну, все ж таки, головний показник забруднення екології в місті і в країні це наш ворог. Дуже хочеться, щоб у цьому році ми його позбавилися, і тоді дихати точно стане легше. До побачення.